Здравствуйте, друзья! Сегодня мы приехали в Приозерский район, где вот только что закончили монтаж прекрасной печи Райс. Вот, она здесь очень стала эргономично, приятно посмотреть, как она работает. Можно долго говорить про дымоходы Шидель-Перметр, которые мы много снимали, про печку, но хотелось бы затронуть сегодня другую тему наших новых реальностей и как мы к ним будем адаптироваться. Вот, на данный момент, конечно, там поставки оборудования прекращены, да, какие-то заводы закрываются, уходят, но ничего страшного в этом нету, это временная история. Мы русские люди, да, и все равно, даже если нам не дадут покупать, мы найдем, значит, пути решения задачи поставки оборудования все равно какими-то другими способами. Нужно просто какое-то небольшое такое буферное время, чтобы нам эти вопросы решить, закрыть. Возможно, будем делать печки сами, да, новые системы, все будет хорошо. И поэтому сегодня мы поставили последнюю эту печку и уезжаем бухать. Данный прибор лучше, нежели его аналоги, потому что система подачи воздуха в топочную камеру реализована самым современным способом. Здесь самый качественный обдув стекла, дожиг газов. Также сделан кожух таким образом, что он не нагревает горючие материалы. Можно поставить очень близко печку к стене, до 7 сантиметров, чтобы не делать никакие дополнительные громоздкие фальш-стенки. Но опять же, это дизайн, это все-таки он отличается, как бы кто ни говорил. Тактильные ощущения, современные всякие дополнительные вещи, как ручки, подачи воздуха. Руслан, покажи, пожалуйста, нашим зрителям, как работает печка вообще, в чем смысл ее регулировки? Да, сейчас прибор находится в максимальном режиме, и будем ее регулировать. Соответственно, средний режим. Сразу видно, да, как реагирует прибор даже вот на такой мелкой регулировке. И, например, самый минимум. Видно, как на низких регулировках, видно, как работает дожиг и пламя от вторичного уже, когда воздух попадает на выходящие газы, как язычками пламени спускается по стеклу, где-то причудливо закручивая, создавая комплеяду огня, которую можно смотреть, она действительно завораживает. И именно вот на таком дорогом, качественном оборудовании, немецком, датском, да, можно вот регулировать и достигать вот этих режимов качественного горения. И будет чистое стекло, и приятно пользоваться действительно. То есть и тактильные ощущения, и визуальные, они будут провоцировать, зажигать еще. Это очень важный момент, потому что мы обслуживаем камины, печки, и зачастую, когда приезжаешь в дом, и у человека стоит камин, он чаще стоит для мебели. Люди не пользуются, потому что это сложно, и надо чистить большое стекло, она не регулируется, а это именно вещь, которая приносит удовольствие. И, к сожалению, на сегодняшний момент отечественные производители не могут дать такого качества продукта, ни тактильного, ни визуального, ни технического. Подытожить это видео мы хотим информации для наших подписчиков, будущих клиентов. Ничего не заканчивается. У нас есть большой выбор оборудования, которое есть в наличии еще. У нас, слава богу, есть пока запасы, еще хорошего запаса оборудования. Я думаю, что на ближайшие 3-4 полгода нам хватит, но всегда можно использовать аналоги. Что сейчас на рынке можем мы предложить, не складского запаса, а что сейчас реально по цене, по качеству есть в наличии и можно реально поставить. Сейчас на данный момент есть печь от шведской компании Контура. На самом деле, да, у дилера большой запас, поэтому мы можем это дело предложить клиентам. Есть печки датские, опять же, от компании Варде. Что-то есть, модели есть, то есть мы, опять же, можем предложить. Мы ждем еще небольшую поставку от компании Торма, которую нам очень обещают, и мы надеемся, что все-таки их довезут. Поэтому, на самом деле, выбор есть, далеко не все. Ковмет, Фаервей, Пламен еще. Кратки можно, да, что-то? Кратки не так много, но, опять же, что-то есть, поэтому, в принципе, оборудование есть и еще пока будет. Поэтому... Да, то есть и на складе есть дымоходы, трубы, термогидроизоляционные материалы, поэтому работаем, все хорошо. Ребята, все хорошо, мы с вами не прощаемся. А говорим до свидания, до скорых встреч. До скорых встреч.